Да. А Стас, по сути, он... Понятно все. 100% он будет. Он будет сейчас. Если ты проплывешь... Ура! Тихо. Я тебя сохраню. Лиси. Стой. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, давай. Иди сюда. Хорош. Так, где? Стас, вон там. И все. Так. Тут нормально. Все, давайте сдавать. Да. Это пока хз где-то ходят. Да. Он просто... Надо звать их уже. Плюсом. Это я тебе